Очень странные дела, они же Stranger Things, стал действительно одним из самых культовых проектов этого десятилетия не только в библиотеке Netflix, но и в современном художественном мире в целом. Через пару дней, 31 декабря, выйдет последний двухчасовой эпизод, который самые преданные фанаты сериала будут смотреть уже финально, нарезая новогодние салаты. Сомневаюсь, что «Битва с Векной» создаст более праздничное настроение, чем дилогия «Один дома» или «Ирония судьбы», но сами понимаете, в такое время живем. Можно смело заявить, что «Очень странные дела» стали феноменальным прецедентом массовой ностальгии по 80-м, которая зарождалась с начала десятых и достигла своего апогея как раз с выходом первого сезона «Странных дел». Пиком моды сейчас считаются джинсы, стилизованные под те времена, люди возвращаются к ретро-играм и слушают виниловые пластинки. Синтвейв занял важное место в списке музыкальных жанров, в том числе благодаря его использованию Клиффом Мартинесом в саундтреке к фильму «Драйв», главным персонажем в котором выступил Райан Гослинг. Ну и вообще на этом канале мы говорим про музыку, поэтому давайте на волне хайпа разберемся, какой эффект оказал саундтрек «Очень странных дел» на мировую культуру и где черпали свое вдохновение его композиторы. Не забудьте поставить лайк под этим видео, чтобы его увидело побольше людей, это действительно работает, а также подписаться на мой телеграм, чтобы следить за мной. Сталкеринг получается. Музыкальная история этого сериала началась с фильма «Гость» 2014 года выпуска. Братья Дафферы, будущие шоураннеры известнейшего проекта Netflix, обратили внимание на трек Hourglass, написанный не очень-то известной группой Survive. Послушали еще треков из альбома и выцепили последний трек с пластинки в качестве аккомпанемента своему пилотному трейлеру, который они показывали боссам студии для того, чтобы запитчить свою идею. После утверждения задумки они поняли, что слишком уж сильно подходит подобная музыка к их концепции, и связались с Кайлом Диксоном и Майклом Стайном. Им звонят такие два важных режиссера с крупнейшего стримингового сервиса и говорят, мол, мы любим вашу музыку, давайте вы будете писать ее для нас, а мы вам много денег платить будем. Те отказались, потому что кто, если не дипломированный музыкант, может стать кассиром месяца в Макдо... Да нет, я шучу, конечно. Они сразу уволились со своих обычных работ и полетели писать минималистичный саундтрек к первому сезону. К счастью, у них уже была целая библиотека демок, демонстрационных записей. И среди них нашлась загадочная Prophecy. Из школы я хочу убрать урок английского, он бесячий. Которая вскоре выросла до первых набросков заглавной темы сериала. Находясь в поисках референсов для визуального образа заставки, братья Дафферы обращались не только к таким фильмам 80-х, как «Чужой», «Мертвая зона» и другие ипостаси, но и к обложкам книг, например, того же Стивена Кинга, которого они видели на полках книжных магазинов и читали в детстве. И что, если я вам скажу, что даже еще не начиная делать подробный музыкальный разбор заставки, который вас определенно сейчас ждет, и даже только смотря на заглавные титры, мы уже косвенно прикасаемся к музыкальному миру. Дело в том, что шрифт, который используется во вступительных титрах, называется ITC Benguet и был создан дизайнером Эдом Бенгетом, который раньше работал профессиональным джазовым барабанщиком. Бум! Этот сериал просто на всех уровнях музыкальный. Стайн и Диксон расширили свою демку до минутного варианта, сложив ее всего из нескольких ключевых элементов. Эти ребята пример идеально уместного минимализма. Первый элемент — арпеджио, которое мы слышим на протяжении всего саундтрека. Воу-воу-воу, вы что, из Италии, чтобы такими словами раскидываться? Этот термин действительно звучит как название какой-то вкусной итальянской пасты. Арпеджио con parmigiano reggiano. На деле же таким заморским словом называется просто поочередное повторение одних и тех же звуков аккорда, либо в восходящем порядке, либо в нисходящем.
Дворовые гитаристы хорошо знакомы со словом «перебор». Вот это вот оно. Когда требуется ровного механического повторения одних и тех же нот, на синтезаторы устанавливают арпеджиаторы – специальные движки, которые и запускают равномерное движение аккорда. Однако вот вам интересный факт. Тема из «Очень странных дел» была сыграна вручную, без использования арпеджиаторов на двухголосном синтезаторе Oberheim родом из 80-х. Вообще наши композиторы очень часто используют тембры того времени, откровенно вдохновленные работами Джона Карпентера, в частности его серии фильмов «Хэллоуин». Классический хоррор, который не устарел, а состарился. Меня он пугает почему-то даже больше современных. Вероятно, благодаря саундтреку, который написал, кстати, сам режиссер. Вернее, это композитор срежиссировал фильм. Как ни крути, важно ознакомиться для понимания источников вдохновения. В качестве гармонической базы мы получаем только один аккорд, состоящий из 4 звуков. До-мажорный септаккорд с большой септимой. Или, как мы говорим в джазе, C Maj 7. Ну, я и тот создатель шрифтов. Хотя стоп, он же был барабанщиком, они аккордов-то не знают. Это очень популярное звучание, его буквально можно встретить в любой песне, играющей по радио. Вот вам пару примеров. Однако на восприятие этого аккорда сильно влияет второй важный элемент – это бас. Дело в том, что до вступления баса нам прям четко кажется, что мы находимся в до-мажоре, самой банальной тональности, где все играется по белым клавишам. Если мы, конечно, не Сергей Сергеевич Прокофьев с его расширенной тональностью. И для того, чтобы еще больше утвердиться в этом тональном центре, нам нужно сыграть главную ноту лада, от которой и происходит название до-мажор. Нота до. Но вы уже поняли, что не может быть все так просто. Композиторы внезапно заставляют вступить бас на 3-ю ступень, ноту ми. И теперь мы себя чувствуем ой как нестабильно, до того момента, пока нам не разрешат спуститься в тонику, которую мы ожидали в самом начале. Таким образом, нас держат еще в большем напряжении с самого начала заставки. А если вам не хватало саспенса, держите 3-й важный элемент – ударные. Но барабанная установка или какие-нибудь там бонго… Папа не играл на бонго, мама не играл на бонго, никогда никто на бонго не играл, моя семья. Здесь были бы неуместны. Композиторы захотели воспользоваться чем-то более натуральным, естественным для человека. Вы уже догадались, что я говорю о музыкальном инструменте, который живет внутри нас с самого рождения. Если вы, конечно, не бессердечные и уже поставили лайк под этим видео. Да-да, я говорю про биение сердца, которое мы четко можем слышать, когда пульс поднимается, будь то от физической нагрузки или от чувства страха, которое героям приходится испытывать чуть ли не в каждом эпизоде сериала. Братья Дафферы не раз признавались, что мощнейшим референсом для них послужил фильм Стивена Спилберга «Инопланетянин» с величайшим саундтреком Джона Уильямса. Ну, какой же Новый год без Уильямса, да? Если что, это он отвечал, нет, не за лопату, а за наше любимое музыкальное сопровождение к фильмам «Один дома», и Гарри Поттер. Интересно, получается, мы начинали этот год с музыки этого британского маэстро и заканчиваем тоже упоминанием его творчества. Чувствуется правильным. Для тех, кто еще не видел шедевральный E.T., но уже посмотрел «Очень странные дела», очень рекомендую ознакомиться. Найдете для себя неожиданно много интересных параллелей, начиная от погони на велосипедах, заканчивая примеркой светлого парика пришельцем, роль которого в нашем случае исполняет один
11. Правда, инопланетянин в том фильме хотел вернуться к себе домой, тогда как Оди, наоборот, желала ассимилироваться и найти себе друзей в новом месте. Интересно сравнить подходы к написанию саундтрека в фильме, который был действительно снят в 80-е, с продуктом, стилизованным под эту эпоху. Вернемся к той же сцене с велосипедами. В фильме Спилберга героев сопровождает подбадривающая музыка, использующая экстремально высокие колокольчики, флейты и скрипки для создания волшебного эффекта и неустойчивого напряжения, и более низкие валторны с трубами, проводящие героическую смелую тему. В сериале же «Братьев Дафферов» схожую сцену из первого сезона сопровождает постоянно повторяющаяся текстура, никакой широкой темы, как у Уильямса, только чувство угрозы, передающее всю серьезность происходящего. И если Уильямс прибегает к изменениям гармонии для того, чтобы двигать музыку и персонажей вместе с ней вперед, то композиторы «Странных дел» пользуются другим приемом, резко меняют ритм на более мелкую пульсацию. Это работает на то, чтобы передать саспенс зрителю. Саундтрек этого сериала, конечно, составляют не только композиции, написанные специально к выходу проекта. Песни родом из прошлого века дополняют вайб, которые создают режиссеры из серии к серии. Предлагаю вам в комментариях поделиться своими любимыми моментами с этого сериала. Я же расскажу о своей золотой тройке песен. В первую очередь в голову приходит сцена с балом в конце второго сезона, когда все наконец целуются и радуются под песню группы The Police, хотя чувствуют, что враг еще не побежден. Красивейшая стинговская баллада повествует о таинственном сталкере, любовнике, который мечтает наблюдать, цитата, «за каждым твоим дыханием, движением, за каждым нарушенным тобой обещанием и шагом, что ты сделаешь». Воу-воу-воу, это же прям зло, которое следит за героями из изнанки. Стинг уточнял, что во время создания этого текста много думал о большом брате, слежке и контроле. Спасибо за паранойю. Но в этом сериале мы можем услышать не только глубокие тексты. Вспомним омаж на «Охотников за привидениями» или сцену с песней Material Girl Мадонны, когда Оди с Макс собирают из нее, пусть и не меркантильную, но настоящую девушку, которая уже не напоминает пришельца в парике. Но это еще цветочки по сравнению с тем эффектом, что оказал выход сериала на песню Кейт Буш Running Up That Hill, которую Макс заслушивает весь 4-й сезон, чтобы противостоять Векне, который доберется до ее разума, как только ее любимый трек перестанет играть у нее в ушах. Частое использование песни в сериале и огромная волна хайпа, что последовало постфактум, подняла эту песню на первые строчки мировых чартов впервые за 40 лет после выхода, что сделало Кейт Буш самым возрастным лидером чартов за всю историю. Вполне заслуженно, потому что эта песня прям квинтэссенция всей музыки 80-х. Активные барабаны с нагруженным ритмом, эфемерные синтезаторы и глубокая лирика. Певица желает пойти на сделку с Богом, чтобы поменяться местами со своим мужчиной, чтобы они оба могли взглянуть на их совместное счастье с точки зрения своего партнера. И аккорды – мое почтение. Всего 3 аккорда. Первый – мажорный, ля бемоль мажор. Третий – до минор, собственно, тоника. А вот аккорд посередине – Б-САС 2-4. В этом аккорде нет терции, которая бы указывала на его краску, мажорную или минорную. Именно задержанный аккорд в этой песне создает неустойчивость и неопределенность, в которой и пребывает лирическая героиня.
Если что, я рассказывал про разные сасы в видео про Twin Peaks, который тоже, кстати, является своего рода референсом на «Очень странные дела». В целом, братья Дафферы вдохновились всей массовой культурой, что они впитывали годами, поэтому все можно считать референсом. В центре еще одной величайшей сцены, уже с концовки 4-го сезона, мы слышим Master of Puppets — Металлики. Там музыка напрямую помогает сражаться со злодеями. После выхода этого эпизода хит Металлики стали слушать в 6 раз чаще, чем ранее, при том, что он и так уже был гиперпопулярным. Кстати, сами участники этой группы заценили исполнение их песни и даже записали ТикТок, надев на себя футболки клуба Адского Пламени, в котором состоял Эдди Мэнсон, герой Джозефа Квина, который, между прочим, действительно выучил партию электрогитары для того, чтобы его герой выглядел в сцене максимально натуральным музыкантом. И вообще, если вы не знали, актерский состав «Очень странных дел», наверное, самый музыкальный каст из всех актерских труп. Келлип Маклафлин выпускает треки в стиле R&B и soul, по стилю напоминающие Childish Gambino и Дрейка. Милли Бобби Браун и Сэдди Синг неплохо поют. Последняя даже участвовала в известнейшем бродвейском мюзикле «Энни», и не только. Чарли Хитон играл на барабанах до начала своей актерской карьеры. Финн Вулфхард релизнул в этом году сольный альбом в стиле рок-музыки 70-х. Майя Хоук публикует рок-баллады, а самый успешный на музыкальном поприще Стив Харрингтон, Джо Кири, более известный как Джо, выступает на Лалапалузе и звучит как современный выходец из 80-х. Настоящий фирмовый звук с синтезаторами и приятным вайбом. Послушайте хотя бы песню End of Beginning. Все, отпускаю вас наряжать свои елки и досматривать новый сезон «Очень странных дел». Не забудьте только поставить лайк, если вам было интересно и познавательно, а также подписаться на канал в Ютубе и Телеграме. Спасибо всем, кто был со мной в этом году. Мы выпустили, и я подчеркну, именно мы, потому что без вашей поддержки этого бы ничего не произошло. Мы выпустили 16 больших выпусков за этот год, в которых чуть больше погрузились в волшебный мир музыки, кино, сериалов и, конечно, моих любимых музыкальных исполнителей. Спасибо вам за это, в следующем году будет только круче. А с вами был Кит Китыч на канале Кит Китыч. Всех с наступающими праздниками и до свидания!